У меня какие-то сверчки завелись в машинке. Что это за сверчки в машинке? Слышите? Кто разбирается в машинках, напишите, через сколько она стуканет. Я не знаю. Вроде бы никаких звуков. Хотя сейчас запущу, сейчас послушаю. Может быть, немножко разработается, но что-то мне это не нравится. Причем это только в одну сторону. Да, это только в одну сторону, против часовой. Не знаю, напишите, если кто шарит вот за эту машинку. Надеюсь, она у меня сейчас сработает цикл. Короче, продолжение следующего видео.